В эфире наше еженедельное шоу «Костер под ключ». Сегодня мы делаем обыкновенный костер из того, что было. Изначально здесь был мусор, была подушка перьевая и несколько веточек. Мне хватило 2 спички, чтобы разжечь этот превосходный огонь. Алексей, продолжайте. Тем не менее, в этот костер мы добавляем свежие листья терна, которые росла на основе желуди. Пожалуйста. Свежие листья обычно плохо горят, поэтому на уже разожженный костер мы аккуратно бросаем только в середку, четко в середину костерка нашего. И тогда все идет как по маслу. Сначала идет прослойка сухих веточек. Потом идет небольшая прослойка вот этих вот веток, которые, видите, с такими зелененькими листьями, которые обычно, в обычных условиях очень плохо горят. Но наш костер создан специально для того, чтобы листья хорошо горели. Мы его подготовили и сделали так, чтобы огонь был вот превосходный. Именно поэтому он быстро сушит листья и спаливает их. Посмотрите, это я набрала на территории дачи. И сейчас мы эти веточки, посмотрите за наши технологии с Алексеем, я буду брать вот эти сухие листочки, не листочки, а сухие веточки, и подбрасывать их в костер. Алексей, ваши листья готовы? Да. Вот посмотрите, пожалуйста, сюда. Тем не менее, в центре лежит большая сухая веточка. Это позволяет поддерживать как бы костру живой огонь свой. Живая веточка, но одна сухая, одна живая, понятно, да? То есть они создают сам этот костер, это как бы основание, фундамент для нашего костра. Все. Алексей, ваши листья готовы? Мы должны показать нашим телезрителям, как мы все же планируем свой огонь. У нас огонь по плану идет. Я аккуратно ломаю веточку, да, она еще как бы жила. Видите? И я сверху подкидываю сухих веток. Вот так вот, все просто. И понимаете, и получается как бы сэндвич такой. Прослойка листьев и прослойка сухих веток. Живые листья, сухие ветки в тандеме дают превосходный кострище. Многие нам писали, не получается, Алексей, не получается разжечь такой костер. Не получается. Листья сырые, все равно там сухие, не получается, потому что бросай, а я смотрю, я говорю, присылайте свои видео, присылайте свои письма с фотографиями костер, какой у вас будет костер. Я смотрю, ну абсолютно неправильно технология разжигания костра. Вы пытаетесь разжечь костер без макулатуры, без бумаги, без листьев, просто каким-то горой какого-то мусора. Ну не будет так никогда, ну ребята, ну что такое, ну... Хватит мне присылать эти бестолковые свои видео, где Алексей у нас не получается. Вы не можете как бы предугадать, как я буду разжигать костер, как мы будем разжигать костер там, и так далее. Я не могу вам объяснить это. Я показываю все четко, все ровно. Если не делаете так, делайте по-своему, по-другому, присылайте видео, и я буду смотреть, как вы делаете это все, как у вас получается. Но если у вас не получается, и вы делаете ровно наоборот, зачем мне присылать это видео? Да, Алексей в этом плане абсолютно прав, потому что многие под нашими видео пишут, что не получается такого костра. Но... Я в предыдущем высказывании налил много воды про костер, но не заливайте, пожалуйста, водой в наших комментариях, что не получается. Зачем писать, если не получается? Возьмите и сделайте так же, как я показываю. Все просто, ребят. Все просто. Если не запоминаете технологию и пишите нам, у нас получилось, но не по вашей технологии. Да ради бога, пришлите в следующем видео, мы вам покажем именно вашу технологию, наши телезрители узнают, как же другим способом, более инновационным и эффектным разжечь костер. Видите, аккуратно ломаем, бросаем просто, все изящно кладется туда, ложится как хотите. Откуда? Вот такая палка, видите? Мы не любим неаккуратные костры. Это еще один минус наших подписчиков. Все хотят красивые инстаграмные фотографии.
Но никто не думает о том, что костер для инстаграмной фотографии должен быть идеальным, понимаете? Если вы кладете эти палки, ну кладите хотя бы их вот так вот, крест-накрест, чтобы это было эффектно. Вот, посмотрите, как Алексей сделал. Понимаете меня, да? То есть, ну, как бы... Крест-накрест кладете, потом получается... Алексей, поправьте палку, а то... Ровная горка угля, ровная горка золы, потом удобно взял лопаткой, раз, раскидал там вот под малинку, под черемуху, там под все остальное, под яблоньку. Все цветет, все хорошо. Костер горит. Алексей, а что там вы про Керхер говорили? Керхер — это сегодняшний спонсор нашего выпуска, значит, что я вам могу сказать? Отличный сучкорез Керхер позволяет мне разрубить ветки. Сейчас я покажу. Просто вот, даже не электрический. Я электрический вообще не говорю. Вот видите, толщина ветки. Примерно в диаметре, ну, на глаз сантиметра 1,5-2 где-то, да. Я вот так вот беру сучкорезом Керхер, раз, он у меня отрезается просто... Ну, ура, да? Я не знаю, ну как по маслу, как хлеб вы режете, да, обычным ножом. А как, ну, то есть, поняли, да, меня? Так что берите, пожалуйста, сучкорез Керхер, он будет у нас в закладочке внизу. Так что всем советую. И по промокоду... Вы сейчас им, да, пользуетесь? Да, и по промокоду, это я сейчас пользуюсь говнорезом. И по промокоду костер под ключ вам дают 10% скидку. Сейчас эти сучкорезы, только вот ребята привозят, нам написали, только они поставляют их в России, так что с нашим промокодом этих ребят, пожалуйста, берите сучкорез Керхер, и будет вам счастье на ваших приусадебных участках, огородах и так далее. Хорошего всем костра! Подписывайтесь на наш канал Костер под ключ. Подписывайтесь на мой и на наш инстаграм Костер под ключ, также одноименный. С вами всегда ваши Алексей и Валерия. Алексей, попрощайтесь с телезрителями. Дорогие мои, чтобы в жизни все горело ярко, чтобы было все костер под ключ. Все, до свидания. А песню напоследок про старый рояль, новый костер. Старый рояль, костер под ключ. Да?